para enseñar algo, pero sobre todo pensé que era más interesante que ustedes me hicieran preguntas y tratara de responderlas. Ну, поскольку тема вот этой встречи, даже не лекция, а встреча, это отношения и искусства, и общества, я подумала, что будет логичнее сделать ее вот не в форме лекции, а в форме диалога, чтобы вы задавали вопросы. Наверное, вам любопытно узнать что-то про Кубу, про жизнь на Кубе, про общество кубинское. У меня есть несколько материалов, каких-то фотографий, видео, которые я могу вам показать. Так что у нас будет такая интерактивная встреча. Мне кажется, для начала интерактивной встречи все равно очень важно заложить какие-то основания, вот, и поэтому, может быть, Нельсон обрисует сначала как бы общую ситуацию с искусством на острове, в смысле вообще как институции распределены, где находятся там образовательные учреждения, да, как эта система на нескольких уровнях функционирует. То есть мне это интересно, как вообще совмещаются там государственные институции, институции частные, в смысле и художники или ими занимаются кто? Это карта Кубы, и на самом деле практически все, что происходит на Кубе, происходит в Гаване. Hay un ministerio de cultura, son 11 millones de habitantes. En Havana. En todo el país. Во всей стране живет 11 миллионов человек, 3,5 миллиона живет в Гаване, в столице. Después de La Habana, las ciudades principales son Matanzas, que está aquí, esta es La Habana. Esta es Matanzas, que es otra de las ciudades principales. Ну, один из главных городов это Матанса, который находится недалеко от Гаваны. Santa Clara, que queda por acá. Санта-Клара, вот здесь находится. Ustedes también, hay más ciudades, pero esas son las que más vida cultural tienen, ¿no? Ну, конечно, есть больше городов, но вот в этих происходит наибольшее количество каких-то культурных событий, больше культурной жизни. Camagüey, que es aquí en esta parte del país, ¿no? Также город Camagüey. Después está Holguín, que está aquí. Другой город это Holguín. Y Santiago de Cuba. Y Santiago de Cuba. Eso, digamos que esos son los culturalmente, bueno, también. И вот в этом городе Пинар-дель-Рио там есть какие-то события, связанные с фотографией, там есть биеннале, но помимо каких-то событий, связанных с фотографиями, там не очень много чего происходит. Tiene incluso su propia compañía de ballet, que es una compañía de ballet internacional. Ну вот в Санта-Кларе там больше событий, связанных с театром, с какими-то сценическими искусствами. Камагуэй — это очень важный центр балета, там даже есть своя собственная труппа в этом городе. Y se ha convertido también en los últimos 10 años en un centro importante para el videoarte. Hacen un festival internacional de videoarte. И еще также в этом городе проходит фестиваль видеоарта, и он также очень этим знаменит. Ничего такого равного, связанного с видеоартом, не происходит в других городах. Sí. Holguín y Santiago de Cuba son dos lugares que tienen escuelas de arte importantes, que compiten mucho entre ellos también. Y Holguín sobre todo tiene una vida cultural muy intensa. Son институты de la enseñanza superior. Sí, de arte, sí. И вот в городе Holguín и Сантьяго де Куба там есть школы искусства, но это высшее образовательное учреждение. De todas maneras, Это все государственные фестивали. ¿Y todos estos festivales, escuelas son de Estado o no? No existe realmente muchos proyectos que fueran. Hay algunas ONG, ¿no? La mayor parte de los proyectos culturales son regidos por el Ministerio de Cultura, que pertenece al Estado. Ну, есть какие-то проекты, которые финансируются, проходят при поддержке Министерства культуры, но также есть какие-то НКО, которые тоже принимают участие в организации. Ahora, de la forma en que funciona, y hay también ONGs, ¿no? Hay, como la UNIAC es una ONG, hay varias ONG que tienen un impacto en la vida cultural, ¿no? Ну, есть несколько НКО, которые оказывают определенное влияние на культурную жизнь.
Ahora, de la forma que funcionan muchos de estos proyectos es que hay un grupo de personas que tienen la idea, por ejemplo, el Festival de Videoarte de Camagüey. Hay dos personas que tuvieron la idea de hacer ese festival. Empezaron a organizar el festival en un lugar pequeño y le pidieron ayuda al gobierno de la ciudad para hacer el festival en esa locación pequeña. Poco a poco empezaron a recibir más ayuda del gobierno y más ayuda y lograron crear un festival muy grande, ¿no? Ну, как это обычно функционирует? Есть какая-то группа энтузиастов, каких-то увлеченных людей, которые, вот, например, хотят сделать фестиваль видеоарта в Камагуэе. И они сначала заручаются поддержкой какого-то локального правительства, и они им помогают. А потом, ну, этот проект растет, и они уже могут получить какую-то более серьезную институциональную поддержку и уже стать более таким большим проектом. Sí, de todas maneras quería enseñarles, este es el mapa de la ciudad de La Habana. А это вот карта города Гаваны. Sí. Los lugares aquí más activos desde el punto de vista cultural son Habana Vieja, Ну и вот que es este rosado aquí, este aquí, Habana Vieja. Такие наиболее важные центры культурной жизни в городе — это вот Ла Habana Vieja, это в переводе значит, ну, типа старая Гавана, да, старый город. Primero, digamos, el primer lugar es La Habana Vieja. Después de La Habana Vieja, el Vedado, que es esta parte aquí, Plaza de la Revolución. И следующее место — это Площадь Революции. Sí. Después de Vedado, entonces ya Centro Habana, que queda aquí en el medio, y Playa, que queda en esta parte, tienen una vida cultural similar, ¿no? И вот в центре Гавана, это центр города, и Плая — это как пляжное, да, такое длинное пляжное пространство, там тоже много культурной жизни. Ahora, hay un proyecto cultural importante aquí en La Lisa, en esta parte. Есть один важный культурный проект в части, которая называется Ла Лиса. Y hubo uno aquí en La Mar, en La Mar del Este. Ну, на самом деле, всякие галереи, какие-то центры культурные, они существуют, в принципе, по всему городу, но основное их сосредоточение все-таки находится вот там, где уже я рассказал, но на самом деле в остальных частях города не так много существует культурной жизни. Но основные потребители культурной жизни — это больше иностранцы или люди, которые живут в этих районах, или это люди, которые специально приходят для самого художественного сообщества, кто является основным посетителем событий. ¿Cuáles son los consumidores de toda esta vida cultural? ¿Son turistas o la gente que vive en estos barrios o los mismos artistas que participan en la creación de esta vida? Los mayores consumidores creo que son las personas jóvenes que estudian en la universidad y preuniversitario. Son como de la clase la mayor superior. cantidad de personas, o sea, por supuesto, los artistas, también hay turistas, pero no tanto. Pero el mayor grupo de consumidores, desde mi punto de vista, son las personas los jóvenes, digamos, los jóvenes que estudian en la universidad, que estudian, que van a entrar a la universidad pronto, o que ya salen de la universidad pero todavía son jóvenes. Esa es como la gran masa de consumidores de la vida cultural en Cuba. Я бы не сказала, что много туристов участвуют в этой культурной жизни и употребляют. Скорее, это какая-то такая образованная молодежь, молодые люди, которые учатся в университетах или там только их закончили. Ну, конечно, еще есть часть тоже самих артистов, самих художников, да, в широком смысле слова. Но в основном это вот такие молодые образованные люди. Eso también hay una cosa quizás interesante, o sea, cuando hablamos de número de personas, los mayores consumidores de la vida cultural en Cuba son cubanos, son estas personas en Cuba. Pero cuando hablamos de coleccionismo y de mercado del arte, los mayores coleccionistas del arte cubano son extranjeros. Ну, когда мы говорим о таком каком-то перформативном искусстве, да, когда это вот какой-то театр, куда можно пойти, то это, конечно, в основном кубинцы. Но когда мы говорим о каких-то более таких элитарных вещах, например, коллекционеры, что-то связанное больше с таким направлением, то это в основном иностранцы, те, кто коллекционирует кубинское искусство.
Ну, просто я, наверное, может быть, уточню немножко, что по моим внутренним ощущениям любое арт-сообщество, арт-институция не всегда делится на те, в которых искусство происходит, в которых искусство создается, как раз-таки там как бы главными посетителями являются как бы сами художники, там, критики, кураторы, все каким-то образом люди, которые имеют отношение, такие живые центры, так скажем, да, и вот уже более как бы, институциональные формы, такие, как музеи, да, в которых это уже распространяется по, может быть, более отдаленным районам, да, к аудитории, которая, в принципе, в жизни как раз не имеет такого тесного контакта с этими формами. Насколько вообще эти две, вот те институции, может быть, какие-то он расскажет про самые важные, которые как раз являются такими образующими, искусствообразующими центрами живыми. Вот, наверное. Музеи или галереи? Где что больше? Чего больше, музеев Да. или галерей? И стрит-арт тоже. Что-то более народное. Стрит-арт. Ajá. Pues hay, Граффити, там, перформансы. ajá. Hay como dos preguntas. La primera es que hay como centros donde se crea el arte, donde los mismos artistas, curadores o críticos están, y hay otros centros donde el arte se distribuye, ¿no? Como los teatros, donde ya esto muestra más a la gente, donde esto se cree más para la gente que para la comunidad artística. Esto era la pregunta de Yana. Bueno, se pregunta si hay la diferencia entre estos centros en La Habana. Y la segunda pregunta era de si hay como diferentes tipos, si hay galerías, museos, si existe street art, como también existen estos tipos de arte en La Habana. Bueno, la mayor parte de los artistas en algún momento, si trabajan solos, individuales, trabajan en sus estudios, ¿no? Es muy difícil encontrar un artista que trabaja en un lugar público. Ну, на самом деле, в основном артисты работают в своих индивидуально, в своих каких-то мастерских, и нет такого, чтобы было какое-то такое сообщество, которое работает вместе. O sea, también depende mucho del tipo de arte, porque si haces, digamos que si haces teatro, te hace falta un lugar donde tú puedas ensayar con un grupo de personas. Normalmente una compañía de teatro tiene más de una persona, ¿no? Ну, конечно, зависит от тоже типа искусства, да, если это театр, то, конечно, там ты не сможешь один работать в своей мастерской, тебе нужно какое-то место, где ты сможешь репетировать с группой других артистов. Entonces, digamos que las compañías de teatro siempre tienen que buscar la forma de conseguir un lugar que puedan tener para ensayar y para mostrar las obras también, ¿no? Pero un artista, un pintor, por ejemplo, tiene que tener un estudio, un lugar donde pueda pintar, un lugar que alquile o cualquier otra cosa, ¿no? Y es diferente al lugar donde exhibe, donde distribuye esta obra. Ну, да, вот в случае с театром нужно, конечно, всегда искать какое-то место, где можно будет вместе создавать это искусство, репетировать. А в случае с художниками, ну, как правило, художник, он снимает какую-то студию и, в общем-то, там работает. У меня вопрос был, наверное, скорее не про то, что они там создают все это вместе, а про то, что события, которые создаются, они двигают это сообщество вперед, так скажем, что они являются как раз тем вдохновением, каким-то, да, место для обмена вот какими-то наработками, идеями, для того, чтобы как бы, это не то, чтобы широкая публика ходит на такие выставки, ну, как бы у нас, например, вот есть галереи туда, в Петербурге, вот, которые, собственно, ходят в основном художники, люди, которые относятся к сообществу, потому что выставки, которые, ну, там, по крайней мере, в последние годы показываются, они как раз для такого очень узкого довольно круга людей, но при этом это все равно важно, просто потому что это двигает само сообщество вперед, приводит к каким-то новым формам взаимодействия. Насколько такие вообще самоорганизованные, может, пространства, там, популярны, какие-то, может быть, группы, я не знаю, в каких формах, да. Но не то, что резиденция, потому что это все равно никакого вот этот зритель, так скажем, образованная молодежь, которую я вам сказала, он ходит на такие как бы, довольно, ну, потому что, вот, например, вот ФАП, как раз эта фабрика арта Кубана, на которой я была, эта выставка была с психоаналитическим подтекстом, то есть она была довольно сложной. Ну, например, у нас средний зритель, он не понял бы эту выставку. Вот.
Pues el comentario es así, que se refería más a otra cosa, que existen como comunidades que crean algo, no sé, alguna exposición, por ejemplo, o alguna obra, más para sí mismos, para un grupo bastante cerrado, para una élite, ¿no? Y le interesa a Yana si existen grupos así, porque, por ejemplo, en este museo de arte cubano, que había una exposición donde ha estado, que había como un contexto psicoanalítico, entonces no es para un grupo, para un público así grande y amplio, es más para un público más crítico, ¿no? Bueno, yo les voy a mostrar un vídeo de Fábrica. Fábrica de Arte es un capítulo, no es un museo. Pero bueno, quería responder primero la pregunta. Sí existen, por supuesto, museos, galerías, diferentes tipos de centros de exposiciones, como en casi todos los lugares del mundo. En la práctica, en la vida real, hay una sola galería comercial que realmente funciona como galería comercial al 100%. El resto de las galerías que se supone que sean comerciales realmente no funcionan como una galería comercial y son subvencionadas por el Estado. Hay una sola que no es subvencionada por el Estado. No está funcionando por el Estado. Subvencionada. Está, O sea, sí. No, hay una sola que es autónoma, totalmente. Окей. Это отвечая на ваш вопрос, мы сейчас немножко так, потом видео покажет ответ на твой вопрос. А по поводу галереи и стрит-арта, на самом деле все это есть, и галереи, и стрит-арт, и музеи, но по факту существует одна единственная галерея коммерческая, которая, она независимо существует от государства, и она вот действительно работает, в отличие от всех остальных. Остальные? Ну, остальные, и el resto... El resto de las galerías. Sí, que existen... Se supone que las galerías comerciales, se supone que son comerciales, incluso a ferias del arte, pero realmente no son subvencionadas por el Estado. Realmente el Ministerio de Cultura les paga a los trabajadores para que estén ahí. O sea, la galería no tiene que automantenerse, no tiene que ganar dinero para poder existir. Entonces, en realidad no es una galería, es como un centro de exposiciones. Ну, на самом деле, все галереи, они достаточно маленькие, они участвуют в каких-то разных выставках, каких-то мероприятиях, но они они поддерживаются государством, и поэтому они скорее как какие-то такие центры, выставочные центры, где выставляются работы, но у них нет такого стимула, чтобы, скажем, коммерциализироваться, да, чтобы зарабатывать деньги. То есть они не настоящие, не аутентичные галереи. Это выставочный зал. Да. А в культурной жизни как вы имеете? Просто как выставки, все, как презентация. Или же там какая-то жизнь, вот. Не знаю, понятно. Участвовали в художественном процессе. Sí, participan en el proceso de la creación artística, estas galerías pequeñas apoyadas por el Estado, que son como una exposición donde viene la gente y ya está, o hacen algo más. A veces algunas tienen otro tipo de iniciativas, hacen sus pequeños concursos o apoyan, sí, pueden generar algunos proyectos. Depende mucho de la persona que está frente a ese espacio. O sea, no es como una regla. Ну, что-то где-то происходит, они могут делать какие-то активности, мероприятия помимо просто выставок. На самом деле все зависит очень от человека, который там все организует в этой галерее. Бывают разные случаи. Да, а есть ли какие-то союзы фотографов, художников? Творческий союз. La pregunta es si hay algunos consejos, algunas comunidades artísticas oficiales en Cuba. Sí, pero no de la misma forma que las hubo en la Unión Soviética. Да, но не в той же форме, как это было в Советском Союзе. No funciona igual. ¿No? O sea, digamos que la sociedad cubana es una sociedad socialista porque tiene un solo partido, porque tiene determinada orientación hacia la izquierda, etc., que hace que sea socialista, pero tiene un basamento democrático, donde las personas tienen una opinión y un pensamiento propio. La sociedad soviética, lamentablemente, no fue así. Lamentablemente fue como coger un país que es feudal y que tenía un zar y quitar un zar y poner a un presidente del Soviet Supremo, ¿no?
pero en la estructura mental era la misma, ¿no? Ну, в кубинском вообще сообществе существует такая структура, что да, мы социалистическая страна, у нас мы больше политически относимся к левым, но все равно у нас существует такая демократическая составляющая, что люди могут высказывать свое мнение, они имеют на это право. К сожалению, так не было в Советском Союзе, так не получилось в Советском Союзе, потому что была сельскохозяйственная агрокультурная страна, они просто брали царя и поставили какого-то диктатора, и в общем, никакого такого общества социалистического не создалось, к сожалению. Но вот эта фабрика кубинского искусства — это достаточно особенный проект. Originalmente la idea de un músico que es una persona muy creativa y en realidad hace música, hace fotografía, hace videoarte, hace muchas cosas, ¿no? Это был проект одного музыканта, который, в общем, занимался еще очень многими другими вещами, и видеоартом, и фотографией. Он был очень такой разносторонний и талантливый. Y la idea original fue, él llamó, digamos, a los amigos de él de diferentes manifestaciones del arte para hacer un proyecto que pudiera combinar todas las formas de arte. И он решил объединить всех своих друзей, знакомых из разных других сфер искусства, чтобы создать вот такой проект, который вмещал бы разносторонние вещи, связанные с искусством. Sí, con esta idea, Fábrica lo que hacía era alquilar un espacio para hacer un evento. Digamos que un fin de semana ocupaba un espacio que alquilaban y ahí hacían un concierto, una obra de teatro, habían pintores que mostraban su trabajo, fotógrafos que mostraban su trabajo. O sea, era como una cosa que pasaba nada más que un fin de semana en un lugar específico. Como un festival, ¿no? Como una especie de festival, sí. Идея была такая, что хотели найти какое-то место, чтобы его арендовать на выходные, и чтобы в течение этих выходных происходили какие-то разные события, будь то концерт, какой-то перформанс, какие-то театральные постановки, какая-то выставка живописи. Ну, это буквально было в течение одних выходных. 3 года назад Министерство культуры поспособствовало тому, чтобы вот это здание было дано вот этому проекту большому. Entonces, lo que pasó en la práctica es que todas las personas que están involucradas en el proyecto, digamos que pusieron su esfuerzo en renovar el edificio y en hacer lo que hoy en día es Fábrica, ¿no? И все эти люди, которые участвовали в этом проекте, они положили свои силы на то, чтобы восстановить это здание и привести его в форму, чтобы там можно было работать. A la izquierda se ve cómo era el edificio, era una planta eléctrica que estaba abandonada hacía mucho tiempo y cómo fue después, ¿no? Ну, здесь слева можем видеть, каким здание было до ремонта, это просто todo el proceso de renovación de cero, ¿no? А справа вот то, что получилось в итоге, то, как вот с нуля буквально создали такое помещение. Ну и тут такой интересный момент, что это как бы не какое-то там элитное место, да, как музей, это скорее похоже на ночной клуб, который работает с четверга по воскресенье и в основном в ночное время. Ну и существует определенная публика, да, которая может это быть до 2000 человек вот за одну ночь, которая приходит в этот центр, чтобы посмотреть какой-то спектакль или послушать какой-то ¿Ves? Ese es el ambiente de Fábrica, ¿no? Hay una exposición, hay conciertos. Это вот такая атмосфера, там есть выставка, есть какой-то концерт. La gente camina por lo... Люди спокойно там прогуливаются по этому пространству. Yo creo que lo más impresionante que tiene este proyecto cultural es que justamente como es un lugar para que los jóvenes se diviertan, atrae un público que nunca va a los museos ni a las galerías. Мне кажется, что особенность этого проекта заключается в том, что, будучи вот таким, скажем, неформальным пространством, он привлекает такую публику, которая никогда бы не пошла в галереи или музеи. Ну, возможно, вообще где-то 40% людей, которые туда ходят, это туристы. И, возможно, раньше, там, 3 года назад, до того, как не существовало этого проекта, то, в общем,
И не было, да, были тоже пляжи и вот такие комнатки, а сейчас появилась такая альтернатива. А Гаванская биеннале, просто если вернуться к более старым формам, которые вообще очень сильно, в принципе, представляют кубинское искусство, то насколько оно вообще повлияло на формирование там арт-общества, вообще что рассказать? La Bienal de La Habana empezó como la primera Bienal de arte del tercer mundo. Eso es una cosa muy interesante. O sea, no empezó con la misma óptica de una Bienal como la de Venecia. Вообще это биеннале началось как проект представления искусства третьих стран. В противоположность, например, проекту Венецианского биеннале, который был призван объединить и показать искусство уже развитых стран, североамериканских и европейских. Вот это биеннале имело другую противоположную цель. Al principio incluso era un poquito como arte folclórico, por decirlo de alguna forma, combinado con arte serio, ¿no? Но это в какой-то степени было такое фольклорное искусство, народное, соединенное с таким серьезным искусством. Sí. Después gradualmente se fue poniendo cada vez más sofisticado. И с каждым разом оно становилось все более таким сложным с точки зрения концептуальной, да. Sí. Pero así todo, creo que hasta la sexta Bienal, la mayor parte, casi el 100% de los artistas eran artistas de África, Asia, de lugares que estaban fuera de los circuitos. O sea, no, antes de la séptima Bienal, no lograbas encontrar un artista importante de Europa, un artista importante de Estados Unidos en la Bienal de La Habana. Ну, где-то до шестой биеннале все участники выставки это были выходцы из стран третьего мира, как из Африки, например, и они не могли найти каких-то артистов, которые были бы из таких более развитых стран. Ahora ya eso ha cambiado. Y también ha cambiado el hecho de que muchos artistas importantes de países de periferia, en realidad la mayor cantidad de los artistas africanos importantes no viven en África, viven en Europa. Ну, сейчас так получается, что большинство важных художников, да, в широком смысле слова, из Африки, например, они не живут в Африке, они живут в Европе, и, соответственно, они сами становятся более элитарными художниками, и, соответственно, это биеннале тоже становится более таким элитарным. También en el mundo se han ido desvaneciendo estas fronteras tradicionales entre el tercer mundo y el primer mundo, ¿no? Ну и также, в принципе, в мире достаточно сильно размылись границы между тем, что мы называем развитыми странами, вот, первым миром, да, и странами третьего мира. Sí. Hay países con economías poderosas que antes eran países muy pobres, ¿no? Ну да, те какие-то очень развитые страны, очень богатые страны, которые когда-то были бедными, в общем, сейчас этой границы, она существует, но она не так видна, как раньше. Ну, всегда, с одной стороны, была интенция, попытка перенести искусство из стен музеев на зрителю, да. Los eventos culturales en Cuba tienen mucho éxito en cuanto a público. La Feria del Libro, no sé, tiene como, creo que son como 2 millones de visitantes, una cosa de esa, es impresionante. Ну, разные мероприятия, они все-таки имеют такую направленность на публику. Например, на ярмарке книги было очень много книги, она длится больше 15 дней, и вот по некоторым данным sí, no, las cifras son absurdas. Больше 2 миллионов человек. Sí. Есть еще также, например, фестиваль кино, который длится около 10 дней, и там бесконечная очередь. Там la gente hace filas para entrar a ver la película, ¿no? La película en el cine durante 2 horas, 3 horas. Посмотреть кино, которое они стоят в очередях там 2-3 часа. Es algo muy raro, realmente. No se justifica el interés de las personas en Cuba por la cultura. No tiene una razón lógica. И это достаточно странно, потому что нельзя объяснить, почему возникает такой интерес у кубинского общества вот к такому искусству. Кино какое-то кубинское или это вот третьего мира? ¿El cine es cubano o es del tercer mundo? El Festival de Cine de La Habana es internacional. Se presenta cine cubano y cine de cualquier lugar. Sí.
Тогда вопрос получается, Куба это... Lo que pasa es que tiene una orientación latinoamericana. Но это интернациональный фестиваль, но у него есть такая ориентация на Латинскую Америку. То есть, ну, может так вот, если все сказано, можно предположить, что Куба это как бы центр вот, искусства, ну как бы вот, центр искусства, где с третьего мира, так скажем. Или где-то там в Венесуэле, Бразилии, может быть, есть какие-то другие центры. Или же именно Куба es el concepto. ¿Se puede decir que Cuba es el centro del arte del tercer mundo o hay otros países como Brasil, por ejemplo, Venezuela o es Cuba? Pienso que Brasil también es un centro en el arte del tercer mundo. Да, Бразилия тоже. México también. И Мексика. Sí. Sobre todo esos dos países. Quizás después Argentina también. И Аргентина. Есть ли какое-то различие между этими центрами? Pero Cuba es pequeñito, muy pequeñito al lado de Brasil, Argentina y México. Ну, Мексика, Cuba también. Sí, Cuba también se incluye en eso. O sea, los países que lideran el arte del tercer mundo serían Cuba, no voy a decirte uno primero otro después, sino más o menos todo el mundo parejo. Brasil, en este momento Colombia también. Colombia, Cuba, Brasil, Argentina y México son los más poderosos en el arte en la región, realmente. Ну, вот эти вот 5 центров, это Куба, Бразилия, Мексика, Колумбия и Аргентина, это вот те страны, которые... Ahora, nosotros tenemos la mayor cantidad de artistas por cantidad de habitantes. Absoluto, sí, del mundo. В Кубе, да, самый большой процент артистов на душу населения, ну, художников, да, художников в большом и в широком смысле слова, то есть представителям какой-то творческой профессии. Среди стран Латинской Америки? Entre el mundo o en América? Yo pienso que en el mundo. No creo que haya otro lugar en el mundo donde haya tantos artistas como en Cuba. Я думаю, что во всем мире, мне кажется, что в других местах нет такого большого количества. Sí, para eso hay una razón, o sea, no es tan sencillo. Ser artista, digamos que es un escalón muy alto en la sociedad, ¿no? O sea, mucha gente quiere llegar a ser artista. Ну, быть артистом — это как такой мерило успешности общества, да, его богатства, его развития. И поэтому очень многие хотят вообще быть артистами. Это такой мерило успеха. Да, Segundo, en el proceso... Символический статус художника. En el proceso de llegar a consolidar la carrera como artista, de llegar a convertirse en un artista ya reconocido, en ese proceso, en la mayor parte del mundo, los artistas, si no tienen dinero de familia, digamos, ¿no? Sencillamente no llegan, no pueden, porque tienen que trabajar para mantenerse y hacer su trabajo como artista. Y en Cuba hay un espacio ahí de la vida social en la que puedes sobrevivir con muy poco. Y hay muchas personas que viven con muy poco dinero, sobreviven, digamos, con muy poco dinero, y tienen tiempo para trabajar y desarrollar su carrera como artista. Ну, в большинстве стран мира, чтобы стать художником, артистом, нужно как-то где-то зарабатывать на стороне, да, чтобы зарабатывать себе на жизнь, чтобы иметь возможность творить. Как правило, это какие-то люди там из обеспеченных семей. В то время как на Кубе тебе не нужно очень много средств, чтобы себя содержать. Есть большое количество художников, которые живут на достаточно маленькое количество денег и при этом могут успешно творить, успешно свою деятельность осуществлять. Вот, к сожалению, нам пора заканчивать. Спасибо всем,